Под стук колес. Пристальное внимание к собственной размерности дороги показывает, что выбор транспорта отнюдь не безразличен. Для попадания в желаемое место он так же важен, как и правильный выбор направления. Вот еду я на поезде по западному Казахстану. Выхожу на станции Эмба. Разглядываю убогие станционные постройки, облупившуюся краску, чахлые пыльные деревца. Пригодность этого места для жизни почему-то вызывает сомнения. Но если бы я приехал сюда со стороны степи после многодневной тряски на Орбе, я попал бы в другой город с тем же самым названием, с теми же постройками, но не убогими, а преисполненными своеобразного величия. Это могло бы случиться в тот же самый час с точки зрения внешнего фонового времени. Но события в любом случае принадлежали бы к разным временам, ведь совпадение проекций на шкале циферблатов, оповещение о настоящем времени данного момента, отнюдь не устраняет разности темпоральных порядков, которые могут быть совершенно инопланетны друг другу. Насильственная синхронизация всего на свете по календарю и часовой стрелке далека от создания настоящего. Получается лишь синтетическая одновременность, огибающая множественность собственных времен, происходящего наподобие ленты Мёбиуса. Абстрактное время в пути выравнивает все дороги в общий рельеф. Замуровываются сквозные коридоры, через которые может ворваться бытие навстречу. И дело не в том, что эгоизм трассам от себя, по этим трассам от себя не уедешь. Исключена даже возможность различить то же самое и иное. Только дорога вне графика, выбивающаяся из расписания, развертывается в собственном времени, создавая туннельный эффект выхода из времени циферблатов, дистанцирование от озабоченности. Только в этом случае мы имеем дело с путешествием, а не с путеглотанием. О том, что дорога дороги рознь, говорится во многих сказках. Направо пойдешь, случится одно, прямо или налево совсем другое. Однако вполне возможно, что все три дороги, начинающиеся от камня на развилке, ведут в один и тот же географический пункт. Сказка опускает такие подробности, как не относящиеся к сути дела. Ведь для метафизики пути важнее другое. То, что дорога – это прежде всего удаление от дома. Удаление от ловушки привычного и приближение к непривычному, то есть к себе. Сближение с собой есть основное свойство пути. Совсем не обязательно в метафорическом смысле, как пути к истине или пути к спасению. В любом путешествии самым удивительным первым встречным мог оказаться я сам. Возможны проблемы с узнаванием, возникающие из-за того, что нет привычных других, кому я могу передоверить свое присутствие. Круг повседневных дел, в котором я был распределен, теперь сжался в точку. Все мои двойники-дубли, выполнявшие за меня работу бытия, развоплощены. И кто теперь этот незнакомец?